уважение, оно у нас доминирует, оно лежит в основе, мы никогда никому ничего не подсказываем и никогда ничего не говорим. Делайте вот это, делайте вот так. Есть, исходя из тех условий, которые есть, значит, находится всегда наилучший вариант, значит, вот, ну, значит, и, ну, иногда хочется, чтобы так было так. Но, э, есть перспективные моменты, есть моменты, которые надо подождать. Значит, вот, и, и мы так строим, но у нас тоже в этом году будут выборы, национальное собрание. Ну, я хочу привести, я, как, такой пример. Значит, я вот да, был министром образования Табашни, значит, и мне да, были там полномочия президентом на подписание межгосударственного соглашения в образовании. В частности, что мы говорили, обмен, значит, и студенческий, и так далее. Ну, подписали, и, значит, подход прессы, значит, Токио. И мне задают вопрос, а вдруг ваш парламент не ратифицирует? И он, ну, наверное, получится потребуется, днёмницу, пока повесит дня в пока проголосует. Значит, скажите, как, как может парламент значит, не ратифицировать. Правительство нашло предложение. Министерство нашло предложение правительства. Правительство одобрено. Значит, подготовил указ. Президент страны дал полномочия на подписание. Значит, а кто тогда? Извини, я показываю как целостность. А вот это ну, нам не нравится. Вы что,